Ну да, подумать надо, что. Очень хорошо, конечно, бонус. Всегда надо клиентам, чтобы им всему был. Я вот такой бонус под синий диванчик здесь. Вот здесь вот картина будет висеть, к примеру, да? Вот. Такую херню вот херану сюда. Вот. Такая вот картина у меня. Необычная. Подарок клиенту будет. Вот такая фигня напротив этой херни будет.